Ну і далі говоримо про модний одяг, а точніше про светри, як їх обирати і з чим носити. Про це детально в студії. А поки що, історія нашої героїні вона створює светри власноруч, і особиста колекція вже налічує 50 одиниць. Дивіться після розмови на цю тему. Туника, это свитерочек и любимый кардиган. Шерстяне, шовкове, наирезноманитнейших кольорив та фасонию. Вязані светры найулюбленніший одяг у гардеробі 47-річної киянки Вікторії. Їх у неї біля 50 и і усі створила сама. У меня стиль очень специфический, это сплошная эклектика. Я люблю кружавчики, я люблю шелковые штучки, бусики, поэтому я себе вяжу в соответствующем стиле одеваюсь. У нас В магазинах продаються вещи до определенного розміру. что що йде з размера, середнього розміру, це виглядає як кофты. Ці витвори мистецтва Вікторія одягає і влітку, і взимку, і у будні, і на свята. Жінка запевняє, важливо правильно поєднувати кольори та фактури одягу. Тоді і загальний вигляд буде вдалим. Я люблю цей голубий кардіган з простим чорним платьем. Оливковый кардиган я люблю сочетать с летней маечкой. С ней одинаково хорошо смотрятся и брюки, и юбки. А еще Виктория знает, как с буденного светра сделать святковый. Можно дополнить всевозможными аксессуарами. Иногда это бусы, иногда это браслеты, либо длинные серьги, шарфы. Как только бусы подбираешь к определенному наряду, наряд начинает по-новому играть. Вязание светры – тренд цієї зимы, кажуть дизайнеры. Цикавые фасоны, вязки косами та незвично товстими нитками. Головне – вдале комбінування одягу. Це ярка, крупна в'язка. Наприклад, ось вот цей світер з голими плечами дуже буде красиво сочетатися з ажурним платьем. Але, застерігають фешн-експерти, такі речі підходять далеко не усім. Тому врахуйте наступні деталі. Якщо у тебе є велика грудь, якщо у тебе яркі виражена форма, краще збігати дуже плотних фактур, тому що вони додають об'єм. А бйом в тим случаєм ми завжди хочемо збігать? І у нас в гостях експерт зі светрів та трикотажу Тетяна Абрамова. Доброго ранку. Доброго ну власне пощастило тим, хто вміє і має терпіння в'язати бо до магазинів хіба що ходити підгледіти фасон. Ну і насправді можна розгубитися серед величезного вибору светрів. То з яких матеріалів ви радите все таки купувати їх? Ну, знаете, вот если говорят о том, что э, лучше только шерстяные свитера или акриловые, да, угу. то здесь надо понять для себя в первую очередь э, в любой ситуации есть свой плюс, свой минус, и поэтому здесь очень важно хотя бы начать природа происхождения. Вот если шерсть – это натуральное волокно, которое получается из шерсти животных, то акрил – это чисто продукт химического происхождения. Поэтому здесь надо всегда такое соломоновое решение сочетать. Поэтому, например, мы у себя в производстве используем всегда смеси. Угу. Потому что если шерсть, как правило, если неправильно ее эксплуатировать и стирать, она может, шерстяной свитер может сесть и превратиться в детский угу. размер. А если чистая синтетика? То... А если чистая синтетика, очень иногда бывает при неправильно выбранном температурном режиме стирки, он может растягиваться. Угу. А если такой микс? А то... если микс, то оно придает полотну какую-то стабильность и хорошая структура, и держит форму и не так э, выгорает в цвете и в принципе достаточно э, дольше служит такое изделие поэтому э, чистые волокна чистые натуральные волокна мы у себя не используем то есть это зимой это смесовки с шерстью с махиром с ангурой, а свитер это вообще мострив круглый год Свитер это такой элемент просто гардероба, который одевается через голову. Поэтому свитер, он органично смотрится как в зимнем гардеробе, так и в летнем. А летом это смесовки с хлопком, с вискозой. Ну вот действительно мало выбрать удачно свитер, да, сделать да. выбор либо чистая шерсть, либо синтетика. Ну, либо что главное правильно ухаживать. Да, да. Вот, кстати, мы подготовили небольшой материал по правильному уходу за свитерами. Давайте посмотрим, а потом продолжим. Да, спасибо. Светри закрилу поліестру віскози можна прати у машинці, але перед пранням уважно ознайомтеся з етикеткою. Зазвичай оптимальний температурний режим 30 градусів. Сушити їх треба на рушнику і горизонтально. Пам'ятайте, светри зі штучних матеріалів не люблять гарячих прасок. Трохи складніше з речавої шерсті. Якщо у складі є 50% натуральних волокон, а решта синтетичні, прати їх можна в машинці, але також за мінімальної температури. Шерстяні або кашемірові светри треба прати у холодній воді зі спеціальними мийними засобами і виключно вручну. А щоб речі зберегли свою форму, сушіть їх на рушнику. І нарешті універсальне правило: светри на вішалках витягуються і втрачають свою форму. Краще скласти їх на полиці і не притискати іншими речами. Ну вот с материалами, совершенно правда, рекомендации. Да? да, а теперь к самому главному. Какие самые модные в этом сезоне ну, свитера? Вообще радует. Самое главное, что мода настолько вообще размыта сейчас, уже нету какого-то четкого критерия, что вот это модно, а, а это, это, это уже нет. не модно. Угу. Да. Самое главное, что ну тренды действительно существуют. Это, например, объемность, да. Объемные свитера, которые сейчас вот как бабушкины кофты оверсайз, из серии, да, да? оверсайз, угу. да. Вот бабушкины кофты этой серии из прошлого Советского Союза, как воспринимали трикотаж. Вот растянутые кофты на пуговицах угу. и с и э, с карманами. То сегодня, если к такому объемному свитеру подбирается правильное дополнение, правильный низ, то угу. тогда этот свитер из растянутого и большого оверсайза, он превращается в гармоничный, правильный, стильный лук. Вот давайте сейчас да. дадим советы нашим зрителям, как правильно сочетать вот такие э, свитера там с брюками, с юбками, чтобы выглядеть стильно. Но если мы говорим об объемном верхе, то нам, соответственно, надо сделать достаточно узким низ. Угу. Поэтому здесь подойдет к такому свитеру, подойдут, например, или юбки из летящих струящихся тканей, угу. или узкие брюки, или плотные колготы. Например, как такой вариант, mm -hmm. знаете, здесь очень сложно было в студию взять, потому что какое-то количество ограниченное свитеров, потому что, в принципе, мы занимаемся как раз трикотажная компания, у нас царство трикотажа, и сейчас, если мы говорим о трендах, это очень модно платье свитера. Пласть. То есть свитер вот вообще может быть. Да, это я в таком <с свитере, да. Ведь свитер, знаете, это как классика из фильма. Он может быть и длинным, и коротким, и объемным, и тонким, и с горлом, и без горла, и со съемным, например, воротником, да, и без рукавов с одевающимися на руки митингами. То есть здесь вариантов просто многообразие. То есть, получается, если верх объемный, то не искусственный, то наоборот, и, Если это свитер, например,. Э, свитер, например, короткий. Угу. Свитер, например, короткий, то к нему, соответственно, должна, должен подобран быть вот примерно вот такой вот у у вас, юбка. Юбка. низ. Да. Сейчас, сейчас, секундочку. И, свитер, и... свитер может быть декорирован совершенно разными. Он может быть косми декорирован, у него могут быть разные жакарды, переплетения интересные. Вот сейчас, например, тоже очень модно к аппликации, украшения декорированы. Вот у нас такие Это интересные актуально. свитшоты. Да. Сейчас мы начали вообще делать даже детскую тему. И вот, пожалуйста, детский свитер, от которого мы все умилялись, когда мы его производили. Поэтому свитера, они без. Знаете, они не имеют возрастных ограничений, они не имеют ограничений фигуры. Очень часто говорят, трикотаж мне не идет. Это как анекдот про кошек. Вы не умеете их готовить. Поэтому здесь, наверное, самое главное подобрать правильно э, силуэт в соответствии со своей фигурой и со своим размером, потому что трикотаж очень часто это такая вещь, которая будет вас обмануть тем, что он тянется. И вы, когда вы в своей природной вам размере одеваете вещь на два размера меньше, ведь он же вы в него влезли. Значит, вроде бы сначала кажется, что он вам идет, хотя он может подчеркнуть ваши недостатки. Вот здесь вот самое главное соответствие своему размеру, своему силуэту и, пожалуйста, носите и получайте кайф от <связать> трикотажа. Подвели итоги. Спасибо вам большое за ваши советы, за ваши а за вашу разнообразие. историю. Разнообразие, да, да? разнообразие. Я уверена, что они пригодятся нашим телезрительницам. Но я нагадаю, что на наши питания повидала Татьяна Абрамова, эксперт, десветрик на трикотажу. Вот и властная ноа-снеданок. Ну, Спасите, трава. пусть вас три... носите с удовольствием, пусть ваш трикотаж греет не только тело, но и душу.